представить вам свой проект «Тепло наших сердец». Вид моего проекта по цели и характеру деятельности. Проект социальный, это проект милосердия, и он практично ориентированный. Вид моего проекта по характеру контактов – групповой, коллективный и индивидуальный. Гипотезой моего проекта являются слова выдающегося украинского писателя Василия Александровича Сухомлицкого. Суть выхования новой людины – это работа про гармонийный розвиток морали, разума, почетей, про благородства сердца, чувствовать всех духовных порывов и устремлений. Я считаю, что сердцевиной правильной социальной ориентации учеников а, гимназии и района должны стать общепринятые человеческие ценности. Это добро, милосердие, толерантность, а, забота о родителях, забота о и инвалидов. То есть такая себе азбука милосердия, смысл которой лежит в том, чтобы ребенок, отдавая тепло своей души, находил в этом радость. Ученический проект «Тепло наших сердец» направлен на такую социальную группу, как «Дети-инвалиды», дети, которые растут и обучаются в детских домах. Он закладывает основу гуманизма в душе каждого ученика-участника этого проекта. Возрождение волонтерского движения, помощь тем, кто рядом, тем, кто требует нашего внимания и сочувствия, есть актуальной проблемой сегодняшнего дня. Целью моего проекта является воспитание учеников таких моральных ценностей, как милосердие, сочувствие, взаимопомощь, толерантность, повышение моральной культуры участников проекта и, конечно же, развитие жизненной компетенции. Ожидаемыми результатами есть прежде всего развитие волонтерского движения, развитие потенциала каждого ребенка, сформированность учеников разносторонних потребностей и самореализации своего потенциала в разных видах деятельности. Приобретение учениками таких моральных ценностей, как добро, толерантность, взаимопомощь и внимание к тем, внимание к тем детям, которые требуют а, нашей помощи. Вот, ребят, поднимите, пожалуйста, руки те, кто хотя бы раз в своей жизни участвовал в благотворительности. Вот, отлично. Я очень рада, что большая часть а, здесь присутствующих детей готова помочь своему ближнему в трудной жизненной ситуации. Ведь это значит, что наше общество стало на верный путь а, взаимопомощи коммунизма. Ведь, ребят, кто как не мы, а, поможет друг другу. Я уверена, что каждая школа хотя бы пару раз в год навещает какой-то определенный детский дом или интернат с подарками и концертами. Но я считаю, что этого недостаточно. Дети, которые живут и учатся в детских интернатах, к сожалению, не приспособлены к нашему обществу. Они приспособлены к жизни в социуме, ведь они изначально изолированы от общества.